свинка Пеппа. Это мой младший брат Джордж. Это мама свинка. А вот папа свин. Свинка Пеппа. Лужи. Сегодня идет дождь. Пеппа и Джордж не могут поиграть на улице. Папа, дождь кончился. Можно нам поиграть? Можно. Бегите, бегите. Пеппа любит прыгать по лужам. Обожаю лужи. Пеппа, если прыгаешь по лужам, нужно надеть сапожки. Прости, мама. Джордж тоже любит прыгать по лужам. Джордж, если прыгаешь по лужам, нужно надеть сапожки. Пеппа любит присматривать за младшим братиком Джорджем. Джордж, поищем еще лужи. Пеппа и Джорджу очень весело. Пеппа нашла маленькую лужицу. Джордж нашел большую лужу. Смотри, Джордж, огромная лужа. Джордж хочет попрыгать в большой луже первым. Стой, Джордж. Сначала я ее проверю. Все, тебе тоже можно. Прости, Джордж, это просто грязь. Пеппа и Джордж любят прыгать в лужи. Пойдем, Джордж, покажемся папе. Боже мой! Папа, угадай, где мы были? Подумаем. Смотрели телевизор? Вот и нет, папа. Принимали ванну? Вот и нет. Я знаю, вы прыгали по лужам. Да, папа, мы прыгали по лужам. Посмотрите на себя. Ой, Ничего, это только грязь. Нужно убраться, пока мама не видела.
Папа, когда мы помоемся, вы с мамой пойдете прыгать? Да, мы поиграем в саду вместе. Пеппа и Джордж надели сапожки. Мама и папа тоже надели сапожки. Пеппа любит прыгать и скакать в лужах. Все любят прыгать и скакать в лужах. О, папа свин, ты весь грязный. Это только грязь. Переведено и озвучено компанией New Media в 2011 году. Я свинка Пеппа. Это мой младший брат Джордж. Это мама свинка. А вот папа свин. Свинка Пеппа. Динозаврик потерялся. Динозаврик – любимая игрушка Джорджа. Динозавр. Джордж любит динозаврика. Иногда Джордж пугает Пеппу динозавриком. Как страшно! За ужином динозаврик сидит рядом с Джорджем. Простите, это ты, Джордж, или динозаврик? Кто это сказал? Динозавр. Перед сном Джордж с динозавриком принимают ванну. Добрых снов, Пеппа. Добрых снов, мама. Добрых снов, Джордж. И динозаврику тоже. Когда Джордж ложится спать, то берет в постель динозаврика. Любимая игра Джорджа – подбрасывать динозаврика в воздух и ловить его, когда он падает. Пеппа и папа свин играют в шашки. Я выиграла. О, молодец, Пеппа. Джордж, Джордж, что случилось? Динозавр. Джордж, ты потерял динозаврика? Джордж потерял динозаврика. Ничего, Джордж, мы найдем динозаврика. Это работа для сыщика. Папа, а кто же такой сыщик? Сыщик очень важный человек. Он все находит. Я умею все находить. Ладно, Пеппа, ты сыщик. Джордж,
Я буду сыщик. Я найду твоего динозаврика. Может быть, сыщик захочет задать Джорджу вопрос? Джордж, где твой динозаврик? Джордж не знает, где его динозаврик. Сыщик должен догадаться, где динозаврик. Знаю! Я знаю, где он! Джордж брал с собой динозаврика в ванну. Значит, динозаврик в ванне. В ванне динозаврика нет. Ой, знаю! Я знаю, где динозаврик. Джордж брал динозаврика в постель. Значит, он здесь. Выходи, динозаврик. В кровати динозаврика тоже нет. Ой, Может быть, поискать в саду? да, в саду. Я так и думала. Где же динозаврик? Найти динозаврика очень сложно. Ой, динозаврика нигде нет. Джордж, ты любишь бросать динозаврика вверх? Может быть, ты подбросил его слишком высоко? Вот же он! Вот же он! Я первая увидела! Молодец, Пеппа. Ты просто замечательный сыщик. Динозавр! Джордж так рад, что динозаврик снова с ним. Может, тебе не стоит играть с динозавриком под деревом? Я свинка Пеппа. Это мой младший брат Джордж. Это мама свинка. А вот папа свин. Свинка Пеппа. Попугай Полли. Пеппа и ее семья приехали к бабушке с дедушкой. Бабушка! Дедушка! Баба, деда. Здравствуйте, малыши. Проходите. Вас ждет сюрприз. Какой? Новое животное. Угадайте, какое? Динозавр? Нет, это не динозавр. Проходите. Бабушка с дедушкой завели попугая. Пеппа, Джордж, это наш попугай. Ее зовут Полли. Полли птичка. Полли птичка! Ой! Умный попугай. Умный попугай!
Мама, почему Полли повторяет все, что говорит бабушка? Она же попугай. Смотри-ка. Привет, Полли. Привет, Полли! Какая чудесная птичка. Какая чудесная птичка! Пойдемте, чай готов. Пеппа, Джордж, за стол. У нас шоколадный торт. Идем, бабушка. Пеппа и Джордж любят шоколадный торт, но им хочется поскорее пойти поиграть с Полли. Я все. Какие вы шумные дети. Бабушка, можно мы с Джорджем уйдем? Мы хотим поиграть с Полли. А вы точно доели свой торт? Тогда можно. Ура! Ура! Джордж, скажи что-нибудь Полли. Джордж немного стесняется. Привет. Привет. Пеппе и Джорджу очень нравится играть с Полли. Я свинка Пеппа. Я свинка Пеппа. Джордж, теперь ты. Пеппа и Джордж играют в попугайчиков. Я попугай Полли. Пеппа думает, что бы еще сказать попугаю Полли. Я шумный попугай Полли. Я шумный попугай. Джордж, вы играете с Полли? Да, бабушка. Полли славный попугай. Да, бабушка. Я умный попугай. Я шумный попугай. Я шумный попугай. О, ну и ну. Переведено и озвучено компанией New Media в 2011 году. Я свинка Пеппа. Это мой младший брат Джордж. Это мама свинка. А вот папа свин.
Свинка Пеппа. Лучшие подруги. Пеппа ждет свою лучшую подругу, овечку Сьюзи. Привет, Сьюзи. Привет, Пеппа. Овечка Сьюзи пришла поиграть с Пеппой. Пеппа любит Сьюзи, Сьюзи любит Пеппу. Они лучшие подруги. Пеппа, может, вы с Сьюзи пойдете играть к тебе? Да, мама. Джордж тоже хочет поиграть. Пеппа и Сьюзи любят играть в комнате Пеппы. И Джордж тоже. Нет, Джордж. Это игра для больших. Играй в свои игрушки. Пеппа и Сьюзи хотят поиграть одни. Чур, я буду волшебной принцессой. Я взмахну волшебной палочкой и превращу тебя в жабу. Джордж не любит играть в игру. Джордж тоже хочет играть. Нет, Джордж. Я играю с Сьюзи. Иди играть в другое место. Джордж хочет играть с Пеппой. Ему скучно одному. Джордж, мне нужна помощь. Я готовлю шоколадное печенье. Нужно вылизать эту миску. Джордж любит помогать маме готовить. Но еще больше он любит играть с Пеппой. Я буду медсестрой. А я буду доктором. А кто будет больным? Джордж! Пеппа и Сьюзи любят играть в больницу. И Джордж тоже. Пеппа прослушивает Джорджа. Ну, Джордж, сделай глубокий вдох и кашляни. У тебя шалит сердце. Придется приклеить пластырь. Откройте ротик. Сьюзи меряет Джорджу температуру. Ай-яй-яй, ты очень горячий. Придется тебе лежать 3 года. Папа Свин ищет Джорджа. О, нет! Что это с Джорджем? Не бойся, папа, мы играем. Джордж наш больной. А, понятно. Можно навестить больного. Только недолго. Он может устать. Печенье! Да, это
это Джорджу. Это лекарство, чтобы он поправился. Простите, доктор, мне нужна помощь. У меня урчит в животе. Щекотно. Там что-то так бурлит. Ты голоден, папа? Значит, чтобы выздороветь, мне нужно печенье. И мне. И мне. И мне. Я свинка Пеппа. Это мой младший брат Джордж. Это мама свинка. А вот папа свин. Свинка Пеппа. Игра в прятки. Пеппа и Джордж играют в прятки. Сейчас будет прятаться Джордж. Ему нужно найти место, пока Пеппа считает до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Джордж нашел, где спрятаться. 9, Как раз вовремя. 10. Пора, не пора, я иду искать. Пеппа должна найти, куда спрятался Джордж. Нашла! Пеппа нашла Джорджа. Джордж, я тебя сразу увидела. Теперь будет прятаться Пеппа. 1, 3. Я помогу Джорджу считать. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Все, Джордж, иди искать. Джордж должен найти, куда спряталась Пеппа. О, Под столом Пеппы нет. Джордж, а что если поискать наверху? Под кроватью Пеппы тоже нет. Что это за странный звук? За занавесками Пеппы нет. Опять этот странный звук. Кто это может быть? Джордж нашел, где прячется Пеппа.
Джордж меня нашел. Теперь прячется папа. О, я лучше уступлю Джорджу. Но Джордж совсем не умеет прятаться. Уверен, теперь у него получится. Закрой глаза и считай. 1, 2, 3, Ну вот, тут Пеппа сразу найдет Джорджа. 4, 5, Джордж, 6, иди сюда. 7, 8, 9, 10. Пора, не пора, я иду искать. Ну, Джорджа нет под столом. Он же всегда прячется под этим столом. Может, тебе поискать наверху? Я знаю, где он. В корзине с игрушками. Ой, Джорджа нет в корзине с игрушками. Где он может быть? Пеппа никак не может найти Джорджа. папа, я никак не могу найти Джорджа. Ай-яй-яй, куда же он мог деться? По-моему, в этой газете есть про Джорджа. Джордж! Нашла! О, Джордж, ты нашел отличное место. Джордж все время прятался за папиной газетой. Переведено и озвучено компанией New Media в 2011 году.